Наши позиции подверглись массированному артиллерийскому обстрелу со всего. Артиллерия, реактивная артиллерия, авиация. Так мы встретили войну. Наш батальон еще держал позиции, но это уже было сложно назвать позициями, их просто сравнялись с землей, окопы были засыпаны, практически все блиндажи разбиты, и со стороны Павлополя прорвалась танковая ударная группа противника, зашла нам во фланг, чтобы не попасть в окружение, было принято решение отступить на окраины Мариуполя, батальон перебазировался уже в район Волонтеровка, такой район есть в Мариуполе. Волонтеровку мы продержали почти месяц. Нам приходилось откатываться постоянно назад, то есть в день.